моет ли дождь солнечные панели. Вчера хороший ливень прошел, а пыль уже лежала, слой такой лежал, что просто уже как монолит были панели, не было видно ничего, все серое было. Рядом дорога, поэтому припадают за день. Ну и смыл, основной слой смыл. А так, щетку заказал на телескопической штанге. Придет, обязательно покажу, ссылку я оставлю на щетку на Алиэкспресс. Кому интересно, уже можешь заказывать. Я думаю, та штука, та, что нужно. Ну а так, да, дождь справляется неплохо.